То есть здесь L1, L2, L3 это фаза, и другая сторона соединена перемычками. Подключаем 0 на место болтика и на вот эти три фазы. Сильно не затягивать, потому что клеммник карболитовый может лопнуть. Все, закрываем крышку.
Все, подключение завершено. Проверяем направление вращения электродвигателя через магнитный пускатель. Направление вращения верное. Должно быть против часовой стрелки. Производим сборку стандартного вентилятора. У вентилятора в комплекте идут прокладка, метизы и вилка с розеткой. Возьми там. Чего приподнять.
Ну и так далее, все 8 болтов. Продаются отдельные. Собираем вентилятор Вороха Вихрь 2000B, то есть быстроразъемный. Выключали. Устанавливаем переход для реверса воздушных масс, чтобы можно было как вдувать зерно, так и вытягивать горячий воздух из бурта с зерном. Удаляем защитную решетку и вместо нее ставим переход. Все готово. Камеру. Почему? Установка вентилятора Вихрь 2000У, то есть удлиненного. Длина шнека 3 метра.
Все, вкрутился до дна, дальше не идет. Установка вентилятора Вороха Вихрь 2000B. Глубина погружения 1,85 м. Устанавливаем вентилятор Вихрь 2000. Устанавливаем вентилятор с реверсивным конусом. И затягиваем хомутик. Устанавливаем вентилятор Вороха Вихрь 2000B.
засеку делать. Значит, в зерновом ангаре шириной 20 метров мы установили по ширине 3 вентилятора вороха на расстоянии 5 метров один от другого. То есть два крайних мы установили на вдувание воздуха, и средний вентилятор мы установили на вытяжку воздуха из бурта с зерном. Из среднего желательно шлангом или трубой отвести горячий воздух из зерносклада. Контролировать температуру зерна мы будем термоштангами. Такая, Алексей, термоштанги. То есть мы воткнем две термоштанги на расстоянии 2 метра друг от друга между двумя вентиляторами, приточным и вытяжным. Температура окружающей среды. Температура в ворохе 36,2. Тридцать шесть и 4. Запускаем вентиляторы. Два вентилятора мы поставили на подачу воздуха в ворох.